все приехали и все учат иврит. А на Украине так сложилось, что часть считает родным языком украинский, часть русский. державного должна быть Украина? Ну, украинская державная. Державная. А говорить можно да, на не Правильно, Украина это не будет страны, пока не будет мовы главной. Но почему на Луганске Укра... начались вот эти а анти, вернее, как бы свой Майдан организовали. Потому что первый закон, который приняла Верховная Рада, это наезд на русский язык. И там просто люди, они привыкли говорить на этом языке, и никто не собирается перестраиваться. И не собирался. Да? Нет, <народит> я думаю, совсем по потому что ты приехал в Израиль, ты учишь еврей, правильно? Потому что ты без еврей тут жить не можешь. Ну. Ти не можеш жити російською мовою, якщо ти підеш десь на роботу. <ривіт> <ривіт> ти можеш живуть тільки тут то сьогодні. Я приїхав сюди. А, я не жив здесь всегда. Так. Я жив в Україні і я имею <ривіт> право <була, ривіт> там розмовляти на це. Ти приїхав в Німеччину, ти вчиш німецький язик, тому що ти повинен. Я приїхав. А в Луганській я жив. Чому я должен переходить на іншу мову, там я живу. Никто не никто. Не, ну пулемет. сейчас мы не об этом. Никто под пулеметом не, никому не видит. Ну нет, правильно, а почему? Граната да? Россия с Украиной за Я считаю, что язык, он не может объединить или разъединить. Язык это всего-навсего способ коммуникации. Я понимаю, что он хочется, чтобы как бы украинский язык был на Украине. Но так исторически не сложилось. В Израиле так получилось, что вообще не было никакого языка израильского, еврейского. Люди объединились, евреи, и создали и государство, и этот язык. Его возродили, и добавили что-то новое. И вот он благодаря, благодаря этому языку, и это государство процветает. Ну, а в Украине... Тоже надо язык объединить, и люди что победить? Язык не может объединить. Объединяют людей все. интересы общие. А язык вообще не, не имеет роли, какой язык. Нет, я, я, я с тобой не поспорю, потому что, смотри, здесь живут и евреи, и арабы. Ну, ты понимаешь, сюда все приехали. Я не спорю, арабы здесь живут же. Ну. И они учат еврей. Если они не будут знать евреев, их не примут нигде. Ну, подожди. Ну, сейчас мы все евреи выучим, мы будем на нем говорить. В Украине, что вы будет держава державно украинском, а может, документы все на украинском. Ну, пожалуйста. А кто хочет говорить, хоть, хоть китайскую. Так так и было.